Веном. Всех приветствую на лепке Венома. Поступило мне такое предложение, батл от канала Ржавик. Его ссылочка будет на его канал внизу под видео. Переходите, оценивайте. Смотри, не облажайся. Ого, я похоже не один. Хорошо, погнали. Начинаем с подставки. Я пока точно не решил, как она будет выглядеть. Думаю, писать. может букву В вырезать. Потом передумал и пока так оставил. А план написать ума не хватило, прежде чем лепить? План-то есть, не шуми тут. Начнем с подставки. Снизу вверх, в общем, работаем. Делаем кроссы, накладки разные, шнурки. Сразу полностью лепим окончательно, чтобы потом не возвращаться. Каркас, кстати, заметили, он с такими торчащими проволоками в стороны. Думаю, вы уже поняли, к чему это я сделал. Это мои ручки, похоже. Ручки. Ручки-крючки. Ну да, угадал почти. В общем, после обуви лепим ноги. Точнее, джинсы сразу же начинаем лепить. Сразу делаем складки. Все прорисовываем. Изгибы, швы по бокам делаем. И на карманах, и на ширинке, сами карманы. Все четенько, детальненько прорисовываем. Вообще, изначально я думал сделать самого Венома целиком, полностью. Что ты натворил? Почему я не целиком? Нет, мне захотелось сделать момент, когда Эдди Брок частично превращается в нашего симбиота Венома. Зануда. Да? А мне вот интересно, как ты ходишь, например, в туалет, когда ты столько хомячишь? Как это все у тебя там переваривается? Как? Вот как. Отвали, в общем, жидкий. Мне пишут, кстати, что звук не очень. Постараюсь решить эту проблему уже к следующему видео, думаю. С учетом того, что они выходят у меня там раз в 2 месяца из-за сложности. Думаю, успею. Наверное, микрофон поменяю, уже там есть у меня варианты, в общем. Может, мне озвучить? Так, все, хватит уже. Лепим дальше. Теперь вокруг него эти штуки, что я оставлял, делаем их. Не все сразу, чтобы нам не мешали они в дальнейшем процессе работы. И создаем им текстуру сразу же. Так, у нас низ готов. Переходим к телу. Закладываем пластику плотничком так. Руки сразу делаем ему. В общем, все кроме головы. Можно сделать, что я ем плохого человека? Их же можно есть? Нет. Зануда. Снова штуки лепим. Руки также. Ням. Теперь уже сразу мы лишнее все это убираем, срезаем. Рисуем складки, швы разные также на кофте его. Потом карманы вырезаем. Рисуем на них резиночки. Эти на карманах складки всякие. Карманы сожрет вонь. Ну это вряд ли. Ням. Накидываю резинку кофты. Она скрывает у нас частично заходящие под кофту вот эти вот штуки. Кофту я ему сделаю по локоть с закатанными рукавами. Нужно больше складок сделать здесь. Прям прорисовываем так глубоко. Прорисовываем наши складочки. Формируем такой внизу шарик. Из него вырезаем наш кулак сразу же. Не будем там пальцы загибать, туда в этот самый складывать, а сразу же кулак формируем и его просто вырезаем как нужно, максимально детализированно. Снова резинку, теперь уже на засученный рукав. Ням. Браслеты ему
вешаем, у него там куча браслетов такая висит на запястье. Хорошо все прорисовываем, там такая, ну, с шариками такое у них. Вторую руку я тоже сначала хотел сделать, она такая прикольная, там у него татуха есть. Но думал, ну, тоже смотреться будет симпатично. И в один момент я передумал, просто закрыл ее этой жижей, этой венома. Жижку накидал ему туда с пальцами. Жишка у тебя в другом месте. Ну хорошо, ошибся, согласен. Ну, биосубстанция, симбиот. Не позорься, а то я тут сам все порешаю. Все у нас уже готово, значит. Осталось сделать голову. Смотри, я рассчитывал на тебя. Окей, без проблем. Все будет топ. А после формирования головы далее делаем необходимые нам разметки для глаз. Ну, по классике размечаем глаза, нос, рот. Размечаем. А далее таким образом срезаем часть, где глаз у нас будет расположен. Делаю тем самым надбровные дуги, скулы сразу же этим действием. И впадины для глаз. Прикрепляем далее нос. Губы прикрепляем, вырезаем. Разделяем на верхнюю и нижнюю губу. Все это дело хорошо разглаживаем, чтобы получилось у нас все шикарно. Потом я расширяю отверстие, вставляю глаз и сразу же прорисовываю зрачок. Сразу рисую ему глаз. Далее мы все это дело закрываем веком, верхним, нижним. Замазываем все это дело, разглаживаем и норм. Теперь я нанесу ему бороду. Точнее, сделаю такой рельеф. Прорисую острием ему. Жрать. Кишкоблуд снова проснулся. Подожди, могу тебе, не знаю, предложить краски, банку лака. С печеньками? Нет, могу пластики предложить, намазать на пластику все это дело. Ладно. Далее на лицо я наклеил такие небольшие, как их назвать-то? Короче, маленькие его эти штучки, как жилки, не знаю. Напишите в комментах, как вообще они называются. Я даже как-то у меня не хватает, чтобы их назвать. В общем, мы их прорисовываем. Значит, голову Венома, я голову сверху накладываю ему, да, на Эдди. Значит, я сразу сделал из черного цвета. В дальнейшем будет удобно нам лепить, частично только раскрашивая. Также и с зубами поступил. Зубов сделай побольше. Жмот. Я не жмот, сделаю, не проблема. Голова почти готова. Еще вставить нужно глаз. Делаю для него выемку по форме определенной в черном пластике. И туда вставляю готовый уже по форме наш глаз. Ну и зубы, как обещал. Норм, братишка. Больше зубов. Наконец, покрас. Вторая, не менее важная половина создания фигурки. Эти его штуки, жижу эту, то есть, извиняюсь, симбиота штуки, окрашиваем в черный цвет глянцевый акрилом. Далее глянцевый этот акрил, когда у нас подсохнет, мы покрываем глянцевым лаком, будет прям огонь, субстанция, то что надо. Веном, я думаю, оценит. Жрать.
Опять. Сейчас я подбираю цвет для наших джинс. Нам нужна голубая ФЦ, окись хрома, белила. Это масло. Если проще, голубой, зеленый, белый. Все это мешаем. И, наверное, такой цвет получается. Я назову его цвет грязных джинс. Во как. Стирать штанишки не пробовал? ГГГ. Острец. Для кофты сажа газовая, Марс коричневый, белила, титан. Тоже масляные краски. То есть черный, коричневый, белый. Ну и пятна, конечно, потом добавим. Следы грязи, пота и так далее. Что это? Краски? Пахнут неплохо. Давай съедим. Завязывай уже. Ей-богу. Добавь уже топлива. С голодухи можно дел натворить. Тебе же расхлебывать. Что же нам сделать с этой подставочкой? Согласен, уже на голубе. Можно не жарить. Да, тут придумаешь, пожалуй. Кишкоблуд опять тут мутит. Уже заканчиваем, подожди. Хватит уже сопли жевать. Подожди. Осталось еще лого на кроссовочке сделать, кстати. Вот его кроссы. Такие прикольные. Это Рибок у нас. Находим лого для них сбоку здесь. Видите лого? Закидываем его в Photoshop. Кроссовки, кроссы, кстати, такие прикольные. Они, оказывается, еще с верхней поддержкой. Такие высокие. Я нашел их. Вот фотография. Закидываем в Photoshop. Скопируем на новый слой. Нам нужно 4 штуки. То есть делаем 4. Копируем. Дальше кадрируем это все дело. Объединяем в один слой. Переходим в печать. Размеры я померил. Это будет 3,1 мм. Вот так. Запечатываем это дело. Ням. Так. Отлично. Вырезаем аккуратно. Берем лак. Я использовал его как клей. Аккуратно накладываем. И... хоба! Отлично. Жрать. Возвращаемся к подставке, которую я изначально так и не сделал. Я решил так. Саму подставку залить зеленым таким с разводом цветом, а вокруг сделать черный контур из субстанции. Как бы из субстанции, но не глянцевой, а матовой. Матовым цветом. Также букву В, которую я изначально хотел вырезать тогда. Вырезал, потом все это дело замазал. Я сделаю также накладкой сверху подставки. Вот этой вот штукой его. Ну и наводим красоту стековыми, конечно. Та-дам! Фигурка готова. Давайте уже ставьте пальцы вверх и подписывайтесь. Да, конечно, я буду очень рад. И это будет стимулировать делать все новое и новое видео. И почаще. Спасибо за просмотр. Всем пока-пока. Ну пока.